Hello world and welcome back to Code Combat and with me, Comrade Atom, and we will fix the glitches that we have. Ну что, товарищи, возвращением в кодобой. Привет, мир, да. И с вами ваш герой, товарищ Атомный. Мы будем поправлять глюки, которые здесь есть. So we will try to fix the glitches that we have here. And right now, the coins again started to drawing everywhere. Снова везде монетки начали это самое вырисовываться. И нужно понять, где ошибка. We need to find where is the mistake, like, actually. And, like, if FY we're changing, если мы меняем Y. So that we change us. Actually, we need to change FX, I guess. По-моему, вообще-то мы FX должны менять. -16 -16. No, that's improper. Не, неправильно. Okay, okay. Let's check what else. Посмотрим, что еще нужно менять. Okay, let's again cover this. Вот это закрыли. And uncover и раскрыли. No, okay, everything fine. Не, все хорошо. So, what's with this? Что с вот этим? This is only two coins in this row. В этом ряду у нас только 4 монетки. So, we start from the position 56. Мы по иксу начинаем с позиции 56. Да. Arrow plus 7. У нас количество рядов плюс 7. So we need to and FY и FY минус 8 мы еще делаем минус 8. So this is how it should look like. Вот так должно выглядеть. FY. Вот так вот. No, that's wrong. Нет, неправильно. Why this is like after this this line like breaks? Непонятно почему после вот этой ошибки у нас линия как бы ломается. We need to understand logic how to do this. Нам нужно понять, как вот эту логику сделать. So we start from 56. Мы точно начинаем с 56. So if row 4, we start from 56. Okay, if row 3, если ряд третий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. No, 4. Не, если четвертый ряд. So we should start by x from 57. 56. Мы должны начинать с 56. And this is why. Это у нас y позиция. And are doing FX. Here we go like this. Вот так вот должно быть. Okay, check it out, смотрим. Oh, okay. FX equal like this, вот так вот. So, и так. Why it is only half? А почему получается только половина? 1, 2, 3, 4,
No, like we should delete this. Вот это нужно удалить. A call. По-моему, колонку нужно делать. Okay, let's delete this. Давайте вот это просто удалим. AFX equals 56. То у нас равняется, мы выставляем AFX 56. Okay, okay, so this what we need to do. Вот что нам нужно сделать. We need to set this up here. Вот так вот нужно поставить. Incorrect, неправильно. Минус 16, минус 16. Well, итак, 64, 64. Why it's writing right here? Чего она вот там вот у нас нарисовала? I don't get it. Я не понял. Let's rewrite it. Это перерисовано. So let's delete some shrooms. Давайте удалим грибочки. Like this shroom, например, 7232. No, incorrect. Нет, неправильно. So we need to figure it out. This would be very effective. Это будет очень эффективно, if I manage to do that. Если я смогу найти. So this is okay. Like, if we have coin plus shroom, that's alright, fun. But what I want to do is, like, I want to find the how to make the fourth line exceptional from all others, like, and do only two coins on that row. В общем, я хочу каким-то образом на четвертой строке AFX 56. Ну, а по X мы на 56 становимся. Yeah, we definitely here. Мы точно здесь. We doing this. Мы делаем вот эту штуку. Why it is changing everything? А почему она меняет все? И we resetting that back to 72. Тут мы же тоже, мы же восстанавливаем назад на 72. Setting here back to 72. I don't get. Не знаю. Okay, if you know the solution, write down. Если вы знаете решение, то напишите. I don't know. Я не знаю, how to make that exception. Как сделать это исключение. So that would be like this. Вот так вот у нас останется. And let's see. So the previous program had like 100 something lines. Предыдущая программа у нас имела 100 с лишним линий. And we will check how much here. И мы сейчас посмотрим, сколько теперь будет. So this all cut off here. Это все вырезали отсюда. And let's put it down. И вот туда вниз поставим. And also all of this would be cut. И все вот это тоже будет вырезано. Cut, вырезали. So we have how much? Сколько у нас уже? 47 lines of code. 47 строк кода. From 100. Сотни. То есть мы на 20%. We've with these two choices, we changed the amount of
amount of code like more than twice. Мы сократили количество кода фактически вдвое. And what I want to do is actually, this is possible even to optimize more. Можно даже больше оптимизировать. So we can unite both of these cycles. Вот эти два цикла можно объединить. And if we are doing with a coin, we are doing, so we can create a function. Можно создать функцию. Here, let's create a function. Давайте создадим функцию. Auto. Let's call it a gen loop. То есть у нас цикл генерации. That's a generation loop. It would take a few... Okay. Gen loop end. And so that's okay. Так, вот тут у нас заканчивается функция. And inside we will like do this code, but universal. Вот тут мы постараемся сейчас универсальный код написать. So what's common in all of this code? Давайте посмотрим, что в этом коде общее. So the common is actually two cycles. У нас два цикла. Есть two variables that are changing, два переменных, которые меняются. And like we can do, so what we can receive, что мы можем внутрь получать. So auto after let it be a object. So type of object that we do. То есть это тип объекта, который мы будем делать. То есть если у нас поступают, например, деревья, мы одни цифры используем. Если поступает что-то другое, мы другие цифры используем. So depending on the type of the object, we will actually generate different type of code. Мы будем разные тип кода использовать. So if a object equals tree, дерево, what we doing, что мы делаем? Else, иначе. Else, иначе. What we gonna do? What we gonna do? Что мы будем делать? Oh, this is not deleting. Чего это не удаляется? We need to change value of this. Нам вот это нужно менять переменные. Okay, we can do this. Мы можем вот это сделать. So changes this. Вот это меняется. We need also step. Нам также нужно переменная шаг. Auto. A. XY step. Это у нас шаг будет, получается. Equals 16. Равный 16. If object not tree, если у нас объект не дерево, we setting this value to 8, мы переставляем это значение 8, else 16, иначе 16. So now copy this code, теперь копируем вот этот код. And different amount of rows. И нужно разное количество
этих самых строк выставлять. So view variables, пару переменных auto a call колонки equals 0 равняется. Echo lim. Это лимит у нас. So that's the limit of columns that we make. We need and auto rolling. И ограничение по рядам. So it is basically set to 4. Изначально поставлено на 4. And if this is wrong, we need to switch that. Если это будет не так, мы должны это менять. Так, вот у нас you're setting this value to how many? Сколько мы ставим? Like 3. Really? Серьезно? 3, 4, 7, 9. 7, 9 нужно. 7, 9. 7, 9. Так, вот так у нас пошли. A column, a rolling. Ограничение по рядам. Окей, done, готово. Game spawn. Так, у нас объект. We spawn different types of object. Мы разные типы объектов спауним. Okay, let's do it like that. Давайте вот так вот сделаем. And else, и иначе. The same thing we need here. То же самое нужно здесь сделать. If object not tree, если у нас объект не дерево. We're spawning one thing and another we're spawning this. То есть если у нас объект не дерево, мы спауним другую штуку. So else we're spawning the coins. Иначе мы, то есть if we have no tree, then we are spawning coins. Если мы не дерево, ну у нас попадается не дерево в переменной, то тогда мы будем делать монетки. А если все-таки дерево, то у нас лес мы делаем, да? Okay, we can. This is more logical. Давайте сделаем более логично, да? А то с отрицанием может голова расплавиться. So yeah, with denying that could be really hurt, like hard to understand. So now that would be more easy to understand. Так проще понять. Bronze coin, монетку делаю. What's wrong? А что не так? IFX не определен. How that's not defined? Как это не определен? Just defined. Все определено. Okay, this is four cycle. Это у нас цикл, да?
Бронзовая, ну да, бронзовая монетка. What's wrong? А что не... А, like this is repeating. Ага, вот это повторяется. Вот так вот оно должно быть. So that's the correct approach. Вот так вот правильно. And we changing coordinate. Мы меняем координату. AFX plus 16. AFX плюс 16. А... Eight, 8, 9. Let's spawn from this corner. Давайте 64, 48. We will spawn from. No, 72, 56. 72, 56. So from 72, 56. And instead of going up, we will go down. И вместо того, чтобы увеличивать, мы будем отнимать. So in this case, both functions would work the same. В таких условиях обе функции будут работать одинаково. So they will generate from the top corner to the bottom. Они будут генерировать монетки, ну, все объекты с верхнего угла в нижний. I'm standardized that. Я это уже сделал. Minus 16, minus 16. But here we have minus 8. Но тут у нас минус 8. Okay, so add here, добавляем здесь. AFX минус 16, here AFX минус 8. Тут минус 8, там минус 16, а тут минус 8. Okay, that's done. Это готово у нас. Можно вот так вот поставить. That's set. Это у нас установлено. What else we need? Что еще нам нужно сделать? 16 минус 16. AFX set back to 16. AFX назад возвращается на позицию 16. Minus 16. И минус 16. And here, а тут? Okay, we are not 16. We need to set to position 72 here. Тут нужно ставить на позицию 72. Because we're from the top to the bottom. Потому что мы сверху вниз идем. So far so good. Пока все хорошо. We need to check this function. Нужно эту функцию уже проверить. So let's go here, call it. Давайте вызываем ее здесь. And put here 3. И запускаем сюда, собственно, дерево. So does it work? Работает ли это? Ну, тут закомментируем.
И файка молча себя закомментировал. Still all the trees, а все еще все эти самые нарисовались деревья. How that could be? А как это может быть? Окей, okay, play. Давайте играем. So something wrong. Что-то таки не так. Now here. Теперь пошли сюда. No, this also doesn't work. Нет, это не работает. The function is incorrect. Функция неправильно работает. Okay, let's return back this. Вот это возвращаем назад. And okay, this is commented. Вот это надо закомментировать. And set back to 1616. И вот тут вот назад их вернуть на значение 16 16 16. Все. Итак, okay, so it was working and I broke the game. Все работало, потом я сломал игру. And why I don't know, и почему я не знаю даже. What's wrong with this? А что у нас неправильно здесь? 42, line 42. Линия 42. But there is nothing here, но тут ничего нету. I don't get what's wrong, я даже не понимаю, что не так. This is the end of the program. Это у нас конец программы. That's loops. Это у нас циклы. That's correct. Тут все правильно. Huh. Возможно, вот это закомментировать. No. Нет. Like, let's go to mission number two. Ну что, во вторую миссию пойдем. Okay, that's again with coins. Снова у нас с монетами. Oh, what are tasks? Что наша задача? Во-первых, нам нужно добавить систему оценки, so we need a rating system. Цель состоит в том, чтобы собрать все монеты как можно быстрее. So we need to collect coins as fast as we can. Таким образом, мы могли бы установить начальную оценку на некоторое значение, уменьшать ее с каждой проходящей секунды. Затем добавьте в счетчик сбор монет и грибов. Кроме того, оценка не может быть меньше нуля. So we need to send the mark and decrease it with every second, and it cannot be less than zero. Используя collect and game loop для реализации этой механики. So we need to use collect and game loop. Увеличь game score на 1. So you go. Так, вот тут вот используем. Game score plus 1. Плюс 1. This is done, это увеличили. Если тип гриб, то увеличь показатель game score на 5. Окей. Okay. So, if we have shroom, если у нас есть грибок. Where is mushroom? Где у нас там грибок? Game coin, монетка. Окей, okay, mushroom, грибок. Plus 5, плюс 5. Вот так погнали. This is goes here. Это вот тут вот закрывается. Like this sets here, или вот так. Окей, okay, yeah, that's correct. Вот так оно должно быть. So, if game score меньше нуля, установи значение game score равно нулю. Okay, so now we need to check if game score. Okay, let's write in. Давайте просто напишем здесь. Copy this, вот это копируем. If
game score is less than 0, если меньше нуля. So what we doing? Что мы делаем? We setting game score to 0. Мы выставляем в ноль. Okay, that's it. Это все. So here goes the score. Вон там счет идет. Okay, we need to collect everything here. Там тоже нужно все собрать. Yeah, but I don't think that we will manage to gather a lot. Но не думаю, что мы много соберем. И что-то там еще найдем. Okay, хорошо. So only here left. Только тут осталось что-то собрать. Done, готово. Or no, или нет, we need something more, что-то еще тут нужно написать. Назначь обработчик события коллег для персонажа. Okay, where is that action for? Вот у нас. Set action for. Установить значение. Okay, so we work with the player, игроку. Collect, собрать. Okay, spawn. Тут у нас появление, да? And do we have the function on collect? А есть ли у нас функция сбора? On collect, да, вот сбора. Super. Oh no, нет. Let's reload. Перезагрузили. Okay. We need again to work with this. Снова нам нужно вот это сделать. Game score plus one, плюс один. No. Вот так вот. Вот это копируем, if plus 5, плюс 5, plus equals 5, вот так, плюс равно 5. Back to shrooms, назад к грибам. This, вот это скопировали. Put it down here, сюда ставим. Good, хорошо. Окей, if game score, если у нас счет игры. If game score less than zero, меньше нуля. We're setting game score equals to zero, выставляем его равным нулю. And close, и закрываем. Now go to the bottom, переходим вниз. This action, вот это действие. Вставляем сюда player, игрок. Player, вот тут игрок ставит. Collect, собрать. On collect, на сбор. So that should be all. Это должно быть все. Why this is so great? Почему такой большой разрыв? Окей, launch, запускаем. Окей, that's nice. Пока все хорошо. That's the most effective way. Это самый эффективный путь собирать. And there is no more effective. Больше эффективного я не найду. Done. Готово.